Как я реализовала свою мечту из карты желаний. Я живу в студии и работаю дома мастером маникюра. И с местом для съемок у меня всегда были проблемы, потому что окно в квартире одно и в неудобном месте. Еще в сентябре в Калининграде мне резко захотелось сделать балкон. Чтобы не потерять это желание, я приехала и сразу начала делать. Это мой первый ремонт, хотела сделать все максимально правильно, но всегда возникали какие-то «но». В итоге все свелось к тому, чтобы просто сделать. Я зашпаклевала стены, по возможности выровняла, замазала все щели, покрасила, спрятала то, что уже не убрать, наклеила самоклеющиеся панели на пол и добавила уюта. Как вам результат?